После того, как в 2015 году на рынке появился эфириум, он полностью изменил представление о блокчейне, ведь в отличие от биткоина, эфир начал обрабатывать гораздо больше транзакций и, что самое главное, позволил другим проектам работать на его сети. Но единственная проблема эфира – это высокие комиссии, из-за чего в 2020 году появилась монета убийца эфириума, у которой блокчейн обрабатывает более 700 тысяч транзакций в секунду за сущие копейки. И эта монета стала фаворитом крупных фондов, которые на старте инвестировали в нее почти $500 миллиарда, отправив ее цену на 7000% вверх. Фонды богатели с каждым днем, розничные инвесторы собирали иксы, а Бутерин боялся, что эфиру придет конец. И да, друзья, вы, наверное, уже догадались, что это монета Solana. Те, кто давно следят за криптой, помнят времена, когда Solana стоила больше $200, и многие аналитики прогнозировали рост до 3000. Вот только график говорит сам за себя. После пика в 2021 году Solana упала почти на 100%, до $8, особенно после банкротства FTX, из-за чего на этом проекте можно было ставить крест. Но начинается 2023 год, и Solana словно феникс возрождается из пепла, и буквально за 11 месяцев растет на 600% вверх, что делает ее единственным альтом из топ-20, который смог вернуть более $20 миллиардов в своей капитализации. И сейчас положительные прогнозы на Solana дают даже крупные фонды, как, например, VanEck, с активами на сумму $76 миллиардов. А также Solana хвалит глава ARK Invest Кэти Вуд, которая говорит, что Solana гораздо лучше эфира. Но неужели Solana реально возрождается, и уже в скором будущем она вернется на исторический уровень $200? А это, друзья, вы узнаете сегодня в ролике, потому что мы сделали для вас самый большой обзор на Solana на YouTube. Ведь сегодня мы возьмем в учет абсолютно все особенности, главные секреты фондов, а также плюсы и минусы этой монеты, чтобы ответить на вопрос, должна ли Solana быть в вашем криптопортфеле. И данное видео однозначно заслуживает вашей поддержки, поэтому ставьте лайки, а если вы желаете, чтобы мы сделали такой же обзор от А до Я на любую монету, пишите в комментариях и давайте наберем 800 лайков. Ну а вам я желаю приятного просмотра, вы на канале Coin22, с вами Влад, мы начинаем. Что ж, друзья, сегодня мы уделим особое внимание Solana, потому что она уже заслуживает места в лидерах роста этого года, а также имеет очень хороший потенциал, чтобы забрать эту награду в следующем году. Но давайте не забывать, что на рынке есть и другие монеты. И, кстати, самые актуальные новости по всем альтам и не только вы можете найти в нашем телеграм-канале, где мы всегда на связи и делимся с вами только эксклюзивной информацией, как, например, подробный прогноз цены эфира, который сейчас активно накапливают киты. Поэтому, если вы желаете узнать, сколько будет стоить эфир в декабре, просто подпишитесь на наш телеграм-канал. Насчет Solana мы не будем углубляться в технические особенности блокчейна, то, как он работает и так далее, а рассмотрим только самые главные моменты, которые больше всего влияют на ее цену. И я бы хотел разделить историю Solana до и после ноября 2022 года, потому что FTX играет чуть ли не самую главную роль в развитии этого проекта. Но давайте обо всем по порядку. Сам проект Solana был создан в 2018 году Анатолием Яковенко, который написал код блокчейна и придумал все главные особенности сети. А вот после того, как он начал работать с партнерами из Qualcomm, крупного поставщика беспроводной связи, им удалось запустить первую тестовую сеть. И главная цель, которую всегда придерживались разработчики Solana, это составить уверенную конкуренцию эфиру и с помощью дешевых комиссий переманить всех клиентов себе. Для этого Анатолий Яковенко за счет своих знакомств пригласил в команду больше сотрудников из крупных компаний, как, например, Apple, что позволило сделать блокчейн полностью работоспособным и готовым к дальнейшему запуску. Но сами понимаете, что для этого нужны деньги. И здесь начинается самое интересное. Все в том же 2018 году, а именно в апреле, Solana объявляет сбор средств на дальнейшее развитие проекта и, конечно же, продает себя под громким слоганом «Убийца эфириум». И всего за 4 раунда финансирования Solana получила более $370 миллионов от большого количества крупных американских и зарубежных фондов. Но что это за фонды? Одним из главных инвесторов в Solana стал венчурный фонд со своим криптоподразделением Andreessen Horowitz. И уже только этим фондом можно объяснить успехи Solana. Потому что вот в этом видео я вам рассказывал, как Andreessen Horowitz заработал сотни миллионов на проекте Axie Infinity, ведь они провели активную пиар-кампанию после того, как инвестировали в Axie $150 миллионов. И когда в 2021 году Andreessen Horowitz начал активную программу по финансированию криптопроектов, ему удалось сформировать так называемый кошелек размером в $2 миллиарда для инвестирования в проекты на самом старте, чтобы взамен получать токены по самой низкой цене. Вот именно таким образом они и получили монеты Solana.
года. После этого большого раунда финансирования в июле 2021 года цена Solana начала активно расти, что стало началом новой эры для монеты. Ведь вы сами понимаете, что поддержка от крупнейшего венчурного фонда – это самый лучший катализатор, который может запампить абсолютно все. Ведь наглядный пример Axie Infinity. Во время булрана 2021 года Solana чувствовала себя максимально уверенно, а уж тем более, когда ближе к 2022 году рынок захватили те самые NFT, что позволило Solana получить еще дополнительные $150 миллионов от компании, которая специализируется на разработке NFT-игр. Также в те года Brave начинает сотрудничать с Solana, чтобы интегрировать его браузер для поддержки DEX-приложений. А если открыть крипто-новости за 2021 год, то очень много статей вы можете увидеть именно про Solana, потому что она была на слуху у каждого. И конечно же, те, кто покупал Solana чуть ли не по $5, фиксировали больше 500% роста. Но сейчас на текущем рынке не обязательно покупать монеты и ждать, пока они вырастут. Ведь есть такая вещь, как трейдинг, который позволяет зарабатывать на активном движении монет. Но если вы не знаете, как правильно торговать на крипте, присоединяйтесь к нашей подписке Coin22 Pro. Ведь подписка Pro позволяет вам ежедневно получать прибыльные сделки от команды наших аналитиков. Например, на этой неделе все участники Pro заработали от 60% на падении AVAX, поскольку они вовремя получили точку входа в шорт и уровень для фиксации прибыли. И как вы можете заметить, вся информация подается в максимально простом формате, и открыть такую прибыльную сделку сможет даже новичок, особенно после подробного обучения на старте и круглосуточной поддержки, которая поможет вам на всех этапах торговли. Мы работаем уже более 2 лет, и на нашем официальном сайте вы можете ознакомиться со всеми условиями, а также получить ответы на главные вопросы. Поэтому, если вы желаете заработать на таком активном рынке, как сейчас, просто напишите нам по ссылке в описании, чтобы уже сегодня получить свою первую прибыль. Помимо Andreessen Horowitz, активную поддержку Solana получила от легендарной биржи FTX, которой управлял Кудрявый Сэм, и большая часть финансирования шла через его компанию Alameda Research, которая как раз таки и приняла участие в раунде финансирования на сумму $314 миллионов. В целом FTX получила более 60 миллионов монет, и Сэм Бэнкман-Фрид активно поддерживал проект и даже лично общался с Анатолием Яковенко. Но кто бы мог представить, что именно биржа FTX полностью перевернет игру Solana. Ведь когда в ноябре 2022 года начали появляться слухи о банкротстве FTX и события развивались очень быстро, выяснилось, что Кудрявый Сэм уже подготавливал огромное количество монет на продажу, среди которых была и Solana. В ноябре FTX перевела на Binance 250 тысяч токенов на сумму $10 миллионов для продажи и успешно продала. Это вызвало сильнейший обвал Solana за всю историю, потому что все понимали, что у FTX есть еще монеты на миллионы долларов, которые могут быть проданы. И начиная с 6 по 9 ноября 2022 года Solana упала более чем на 80%, и многие инвесторы официально попрощались с этим проектом. Но после того, как Кудрявого Сэма поймала полиция, а все активы передали под контроль правоохранительным органам, произошло какое-то чудо. Ведь почти полностью уничтоженная монета, в которую уже никто не верил, начала расти быстрее самого биткоина. В 2023 году Solana всегда оставалась в центре внимания, потому что про нее регулярно выходили положительные новости, как, например, запуск своего смартфона Web3, множество важных обновлений сети, партнерство с компанией Visa, недавняя конференция, а также положительные комментарии от Кэти Вуд, которая сказала, что Solana лучше, чем Ethereum. А в сочетании с эффектом FOMO, который продолжается на рынке по сей день, Solana показала самое активное движение в последние пару месяцев. Но эту длинную предысторию Solana я вам рассказывал не просто так, ведь мы на живом примере убедились в том, что любой, даже самый популярный криптопроект может за 2 года скатиться до нуля. И поверьте, я знаю таких людей, которые покупали Solana по $200, и определенный процент моих монет также были куплены на этом уровне. Как вы видите, когда монета полностью находится в руках у фондов, а FTX имела более 13% монет от общего предложения Solana, монета подвергается очень сильному давлению, когда тот или иной фонд желает разгрузить токены на пару миллионов долларов. Вот поэтому сегодня мы не разбирали возможности блокчейна Solana или как быстро он обрабатывает транзакции, ведь когда фонд отправляет на рынок миллионы монет, эта информация мало кого интересует. Тем не менее, если говорить о том, стоит ли добавить Solana в свой портфель, я отвечу да, ведь с точки зрения фундаментальных показателей они есть. TVL сети растет, накопления также продолжаются, и в долгосрочной перспективе Solana может принести положительные результаты, как и другие альты из топ-10. Но при этом давайте не забывать про соотношение 70-20-10, то есть количество любых альткоинов у вас не должно превышать 10%, потому что рынок альтов это самый высокорискованный инструмент, который даже сложно приравнивать к инвестициям, поскольку
есть очень много факторов, которые могут полностью изменить настроение на рынке. Покупать в долгосрок также не стоит на все ваши деньги и по одной цене. С этим спешить некуда. Лучше разделите ваш баланс на несколько частей и раз в неделю или две совершайте покупки, при этом не обращайте внимания на цену. Но если вы не желаете ждать и хранить Solana в долгосрок, давайте посмотрим, какие варианты нам может предложить теханализ. На недельном графике вот здесь Solana пробила нисходящую линию тренда и линии EMI, которые выступали с сильным сопротивлением, после чего 5 недель подряд были закрыты в плюс. И пока самая главная проблема, с которой столкнулась Solana, это уровень $60. Текущая неделя будет решающей для Solana, потому что закрытие этой недельной свечи ниже этого сопротивления может стать явным сигналом на дальнейшее снижение. А учитывая, что первой поддержкой по коррекции Fibonacci выступает уровень $50, вероятнее всего в ближайшее время Solana его протестирует. В таком случае первое накопление позиций можно рассмотреть именно на этой ключевой поддержке, а уже после снижения наблюдать за изменением тренда. В целом этот ролик был снят не только для того, чтобы ответить на вопрос, стоит ли покупать Solana, ведь главный мотив, который я хотел вам передать, это то, что вы всегда должны инвестировать ровно столько, сколько готовы потерять, ведь ни один проект не может вам гарантировать долгосрочный рост. Поэтому придерживайтесь этого правила, а также подписывайтесь на наш телеграм-канал, где также есть очень много полезной информации. Дополнительно не забывайте нажимать на колокольчик, и увидимся с вами в следующем видео. Всем желаю удачи, до скорых встреч!